Всем привет, дамы и господа. В общем, что, загрузились мы. Точнее, я загрузился Яндексом. Блин, вот на Яндексе мне понравилось. Вообще красавцы. Полчаса ровно погрузка. Быстро чух-чух-чух-чух закидали. Звонок, все, отъезжайте от ворот. Сразу подошел охранник, все пофоткал, закрылся я, трос протянул, пломбу повесил, опять сфоткал там что-то. Все, говорит, счастливого пути. Капец, даже часа не прошло. Вот это нормально. Не то, что на Озоне, блин. Озончик можно подприлипнуть. В общем, чусь на Ростов. Логопарк 2. Ну, там рядом с Озоном. Как раз я там тоже бывал. Вот. Учимся по М4, по платке, как обычно. 1120 мне лупануть. Транзит 35 часов, ну, будем стараться раньше. Что нам 35 часов, куда нафиг 1100 ехать-то? Лишь бы все в дороге, чтобы нормально было. Вот. Сейчас вот Люберцы, через Томилино выбираюсь. Пробочки маленько, ну ничего. Ну, по Новорязанке. Но лучше вообще не ехать. Я там посмотрел, там все черное. Нафиг надо. Я лучше тут по светофорам чуть потыкаюсь, но выйду. Хоть едешь потихоньку, а не стоишь. Люберцы. Выбираю сейчас на Новорязанское. Направо вот надо повернуть. Поверните направо. Там можно было, конечно, сразу повернуть на Новорязанку. Ну-ка, давай, Бэха, подвиньтесь маленько. Ребят, мне надо направо. Капец, только так. Иначе бы я все заборы там посносил. Пришлось выбираться только так. Знак был грузовым прямо направо, как бы все нормально. Найден более быстрый маршрут. Завязывает своими быстрыми маршрутами. Жаришка, 33 градуса. Фу. Через 300 метров на светофоре поверните направо на Октябрьский проспект. Эти прыжки, блин. Через Жуковский буду выбираться. Я и ехал, в принципе, сюда тоже через Жуковский. Блин, там у них самолетик такой. Сейчас буду мимо проезжать, засниму. Блин, такой здоровый. На постаменте стоит. Прикольно. Жуковский. Какой домик тут красивейший. Это что, дом или что это такое? Может, это отель какой-нибудь. Шмотель. Колечко скоро у нас будет. Как раз, по-моему, на кольца тут самолетина, блин, стоит. Опять лежачий. Тоже ничешный такой, да, домик? Симпатичный. Он как треугольником построен. Вот. Один самолетик тут, истребитель. А что до этого я его не видел? Странно, странно. Красиво сделано.
через сетку не видно. А там прям вообще на выезде, там вообще огромный просто. Ну прям самолет настоящий. Вот она, эта громадина. Уф. Вот это красотень. Смотрите. Капец, да? О! Круговое движение, первый съезд. Так, сейчас тут загляжусь, блин, первый съезд. Как по бордюру не проехать мне там. Сюда вот надо. Оп. Прямо 6 километров. Все четко. Все, погнали. Сейчас выходим сначала на Новорязанское шоссе, потом на ЦКАД, с ЦКАДа до четверки, на М4 и полетели. Ну вот и до ЦКАД добрался. Сейчас направо уходим. Через 500 метров съезд. Поверните направо на ЦКАД. О. Латочка. Съезд. Поверните направо. Тормозить чуть-чуть. Через 300 метров держитесь правее на ЦКАД. Держитесь правее. Как скажете. Прямо 34 километра. Вот, 34 до М4. Все, полетели потихоньку. На четверку вышел. Сейчас не доезжаем Новомосковска. Заеду в это, как это называется, блин. Ну, там типа стояночки. Заеду наконец-то в душ помоюсь. О, блин. Уже сколько, дня 2-3, наверное, не мылся, блин. Жарко. Не, ну как мылся он со своей канистры. Хочется нормально душ принять. И заодно что-нибудь первого жидкого покушаю. Потом в Новомосковск заеду, задуюсь и дальше попрем. Так, ну все. Выбираюсь со стояночки, огни. Сходил в душек. Покушал соляночки. Вот, огни. Хорошая стояночка. Правда, пыльно здесь, но кормят вкусно. Мне нравится. Вот. Побрился такой весь. Не знаю, правда, видно вам, нет? Чистенький. Двигаемся дальше. Сейчас Новомосковск. Задуемся. Ну, часочек я прям нормально отдохнул, помылся, покушал. Можно двигаться дальше. Юху, погнали, ласточка. Газу до отказу, скоростя все сразу. Айда, пошли. Мне тут в комментариях написали, что у тебя постоянно скрипит. Если честно, я вот не обращал внимания как-то на этот скрип. Ну, как бы, даже, можно сказать, его и как бы и не слушал даже этот скрип. Сейчас еду такой, убавил музыку, еду, прислушиваюсь, блин, на этот скрип. Да, на самом деле, где-то вот в правой части я уже и холодильник это придержал, и этот рядом, который ящичек тоже придерживал. Нифига, блин. Чё, правда, за сверчок какой-то появился. Ну, есть решение просто. Я обычно езжу вот так вот. Поэтому я как бы этот скрип не слышу. Ну и как бы, как я его найду сейчас? Надо, блин, одной рукой рулить, другой скрип отыскать. Да и не найдешь. Ну и, короче, по барабану на этот скрип. Вот. Надо было вот когда с Сашком, со стажером катался, блин, надо было вот, правда, обратить внимание. Пока Санек рулил, я бы, блин, искал этот сверчок. А сейчас как я его найду? Когда стоишь, не найдешь, а как едешь. Вот. Аппликация.
Тут и так хватает отвлекаться, блин, на телефон, на все на свете. Так что ладно. Сейчас музычки накатим, и все нормально будет. Никакого скрипа не будет. Блин, правда, еду, прям так начал напрягать этот скрип. Нашел я его. Ха-ха, зараза. Во! Вот так вот. Открываешь холодильник, и все. И скрипа больше нет. Так, надо что-то будет придумать. Ну, мне там подсказывали лайфхак. Ой, блин, ты че, качара? Там кое-что мне подсказывали, там надо будет сделать. А я еще такой, у меня спрашивают, у тебя есть такой скрип? Я говорю, нету, откуда? А оказывается, он был. Просто, правда, не обращал на него внимания. А сейчас прям еду, прям аж музыка играет, он прям у меня в ухо начал скрипеть. Холодильничек приоткрыл, и все, и нормально стало. Все нормально. Надо будет сделать. Тихо, разогнался. Притормози, Серег, притормози. 93 уже был. Вот так вот в допуске теперь. А теперь на взлет пошли. Вот и Новомосковск прибыл. Блин, на второй светофор уже попал на красный. Сейчас уже чуть-чуть осталось. На метановую заправочку заскочу. Как раз, считай, вот я выехал, получается, ну, Яндексом когда загрузился, вот, 262 километра проехал. Вот красная лампочка горит. Ну, не хватило. Вот. Получается, с заправки, фокус, куда, вернись. С заправки с Ленинградки прошел 500 уже. Может, чуть больше. Воронеж. Всех приветствую, кто с Воронежа. Задулся. Сейчас выбираюсь вот с частника. Как всегда. Когда на объездной Воронеж уже построят метановую заправку, скорее бы уже, а. Что-то прям так в ломы заезжать сюда. Ночью-то еще ладно, машин нет. Ну вот днем, блин, это пипец. Время без 15:03. Что я сегодня как-то прям настроен двигаться. Желание есть. Тихо. Оп. Еще один. Здесь вот ветка вот эта, надо опасаться ее. А то можно тент задрать. Ладненько, выбираемся. Всем доброго дня. Проснулся, умылся, позавтракал. Поспал немножко. Что-то я в 5 часу, наверное, до стоянки Никольская по дорожной сети добрался и отдыхать встал. Жара, капец, меня он кондер на всю валит. 36. 11:30. Фу, сейчас остыну маленько, поеду. Надо заскочить, мусор выкинуть. И воды надо налить технической. Посуду мыть, так умываться. Стекло мыть не буду от мух, потому что сейчас бесполезно. Солнце прям на стекло жарит. Просто будешь мыло наносить, оно будет высыхать 5 секунд. Пока так, нормально. Видимость еще не нулевая, можно сказать. Пойдет. Стояночка такая, ну, песочная такая. Кое-где щебенка, кое-где песок. А вот там наверху, там асфальт. Ну, когда я приехал в 5 часу, это было все заставлено. Вот местечко одно нашел здесь. И то рядом с рефами, но они как бы стояли мордами к дороге.
А я подъехал к ним задницей. Вот. Не слышал. Я уже спать до такой степени хотел, так что мне пофигу был этот рев. Ой, хорошо, выспался. Нормалек. Че, можно выдвигаться? Погнали. Эх, туристы. Блин, качара. И днем, и ночью шпарят. Ну ладно, днем, но ночью куда шпарить? Боятся, солнце что ли закончится? Ну что такое, а? Как дикие, блин, сорвались все. Даже ночью шпарят. Чуть ли не засыпают аж. Сегодня ночью ехал. Шпарят где-нибудь. Видать, рубить начинает. Просто встает и все, и спит. Я вообще в шоке. Ну встань нормально. Сними номер, блин. Выспись и езжай дальше. Я не понимаю вообще. Места, что ли, закончатся в отелях? Или солнце спрячется? Ой, да. Пробки создают дикие просто. Сейчас вот Каменшахтинск тоже стояли. Увидит инспектора с палочкой, все, кранты. Чуть ли не на четвереньках начинает ползти. Да. Короче, мне 70 осталось до Ростова. Будем выгружаться. Погрузочку мне уже логист скинул. Красавчик. Погрузка будет завтра. Сегодня воскресенье, они не работают. В порту буду грузиться. Мел. Ну такой он, как порошок. Я уже ездил оттуда, возил. Я думаю, Яндекс не будут задерживать с выгрузкой. Они так вроде не были замечены в таком по задержкам. Ну там видно будет. Ну здравствуй, Ростов. Ну, кстати, это Аксай уже. Осталось 18 километров мне. И я на месте. Будем выгружаться. Время 16 минут уже 8-го. 31 градус. Жарковатенько. В машине хоть хорошо, комфортно. Иногда даже ножки подмерзают. На 18 градусов ставлю. Зато хорошо, комфортно. Ремонт, обслуживание. Тише, ремонт, обслуживание. Сейчас приеду, какое стекло, блин, помою. Тут дождичек маленько крапал. Как он просто намочил стекло, блин. Пришлось дворником смахнуть. Все размазал, всех мух. Сейчас отмоем. Всем доброго дня, ребят. На следующий день уже. У нас, точнее, следующий день. Приехали, вот мы, получается, 3 машины. Ой. На старом складе сдаешь документы, приезжаешь на новый. Сейчас вот на новом складе будем выгружаться. Потом отсюда выезжаем, едем опять туда, забираем документы. Я говорю, вы что, дичь какую-то придумали? Вы что, гоните? Ну, это там оператор ей как бы что. Она мне также сказала, говорит, что вы мне это выговариваете, типа того. Я здесь при чем? Я говорю, да я не... К вам-то претензий, говорю, никаких. Я говорю, что... Как будто, говорю, мы на легковых тут катаемся, говорю, туда-сюда, говорю, ну. Ну, все, уже вот на новый склад приехали. Втроем вот стоим, ждем выгрузки. Все, вот на новом складе разгрузился. Поехал обратно туда вон. Сейчас заберу документы и все. Сейчас опять охрану пройти. Ну ты что тут встал-то, братиш?
Балбес, блядь, встал тут. Сейчас вот по кольцу и прямо. Ой, что-то там машин тут накопилось. Опять через проходную. Отбойник как там? Ой, вообще шикарно. Вот. Сейчас сюда вот припаркуемся. Схожу, возьму пропуск. И вот это вот здание с той стороны. Справа. Забираем документы. Ну вот и все. Документики забрал. Пришлось к воротам припарковаться. А то если поперек ставишь, охрана типа того штрафует. Нам-то что? Припарковался к воротам, проблем нет. Забежал 5 секунд, документы забрал и все, выехал. Все, что? Вот и закончили рейсик Яндекса. Через 200 метров поверните налево. Сейчас поеду грузиться Обуховка. Повезем коммерцию. Будем грузиться мелом. Ну, как порошок такой. В бигбэгах. Выдвигаемся на Обуховку. Полетели. Прямо 11 километров.